Вот он двигатель J20A, рядная четверочка, бесцифровая, вот включить помогу. Включить не знаю, но буквально недели-две назад, 3, появился такой стук не постоянный, на холодный. Что к чему и почему, непонятно. Пробег 87 тысяч. Детский, ну, машине уже в эксплуатации 7 лет. С выпуска 9 лет. Вот на холодный такой стук. На горячий он пропадет, его не будет. Я вообще никаких посторонних шумов на горячий нет. Откуда это бряканье? То ли это есть по поршню колодец, изначально именно поршневая группа. На стук цепи это не похоже. Такое ощущение, как будто там гайка болтается.